28 листопада у залі центру позашкільної роботи зі школярами та молоддю відбулася розширена нарада щодо перспектив будівництва у Лисичанську заводу з газифікації вугілля. Тут були присутні керівники промислових підприємств, проспілкових та громадських організацій, депутати міст регіону Стаханова, Первомайська, Попасної Лисичанська. Реалізація цього проекту зазначають експерти принесе низку переваг, зниження залежності від імпортного газу, використання власного вугілля, стабільну роботу. Инициировав на Раду народный депутат Сергей Дунаев. Мне хотелось бы начать нашу встречу со слов знаменитого человека, который отстаивал интересы, прежде всего, интересы государства. Ранее это был Советский Союз, потом отстаивал интересы промышленности, в том числе угольной промышленности, независимого государства Украины. Со слов «Три хлеба спасут человечество». Хлеб насущный, хлеб промышленный и хлеб духовный. Пройдет немного времени, и государство, и общество наконец-то поймут, что уголь спасет Украину, если Украина спасет уголь. Легендарный министр угольной промышленности Сургай Николай Сафонович. Вот, казалось бы, Сколько прошло времени? Но ведь именно сегодня нам с вами нужно принимать решения для того, чтобы активизировать экономику нашего региона. Ведь именно от нас с вами, здесь всех сидящих людей, зависит то, как дальше будет развиваться наше государство. Как будет завтра чувствовать себя промышленность в масштабах Европы и в масштабах Таможенного союза, страны СНГ. Мы знаем, что у нас сегодня тяжелая ситуация, сложившаяся в экономике в целом государстве. Мы сегодня четко для себя понимаем, что если мы не будем с вами строить сами сильное государство и строить свою Европу, своей Украине, для того, чтобы наши жители чувствовали себя защищенными. На сегодняшний день, в сложившихся достаточно сложных условиях, Правительство принимает решение для того, чтобы наша программа по газификации угольной промышленности наконец-то начала работать. Хотя есть достаточно сложные проблемы в том, в каком векторе мы должны двигаться в развитии нашего государства. Давайте обратим с вами большое внимание. Здесь присутствуют трудовые коллективы Первомайского угля и Лисичанского угля. Предприятия, которые могут добывать порядка 6 миллионов тонн в год угля, который может потом впоследствии быть востребован на промышленном предприятии по классификации углей. Газ впоследствии может быть использован на химических предприятиях, стекольной промышленности, жилищно-коммунальном хозяйстве, в нефтепереработке и на предприятиях ТЭЦ. Вот это тот масштаб, на которым мы сегодня вместе с вами должны задуматься и подготовить обращение на правительство, на президента, для того, чтобы цели и задачи, которые стояли с начала 2010 года, воплощались в жизнь и работали на экономику и на государство, и прежде всего на человека. Знаете, сегодня многие практически мощные страны, такие как Соединенные Штаты Америки, Китай, Давно пошли по программе газификации углей и устанавливают большие комплексы, большие заводы, создают рабочие места. Один из таких явных, достаточно серьезных примеров ⁇ это то, что сегодня реализуются проекты в Китае и будет впоследствии, один из самых таких масштабных проектов ⁇ это строительство завода, который будет впоследствии выпускать 30 миллиардов кубов газа. То, что касается Соединенных Штатов Америки, это сегодня идет работа именно в государстве и дает возможность реализовывать данные программы и выпускать из качественного сырья, угля порядка 14 миллиардов кубов газа. Посмотрите внимательно, как сегодня такие мощные государства, тем не менее, защищают свои собственные интересы. И данный газ, еще раз говорю, используется во всех сферах жизнедеятельности, развития государства. Если коснуться непосредственно Лисичанск уголь, таких предприятий, как Первомайск уголь, то поверьте, если заработает сегодня именно эта программа, на базе города Лисичанска есть возможность построить завод по весикации углей. У меня прошли встречи с первым замминистром Поповичем. Мы разговаривали и определялись по системе рабочей группы. Какие работы нам нужно выполнять? Предпроектные, проектные, согласование пройти. Есть, в конце концов, указ президента, постановление Кабмина, постановление вице-премьера, который курирует непосредственно данную программу Бойко Юрия Анатольевича о том, чтобы активизировать непосредственно данную программу в развитии для нашего государства. Если быть достаточно прагматичным, то мы должны понять, что мы создадим дополнительно порядка 4000 рабочих мест. Это даст возможность пополнять бюджеты всех уровней, в том числе городов Первомайска, Лисичанска, и задействованных в том числе предприятий нашего округа. Это даст стабильную работу шахт, гарантия сбыта угля, создание дополнительных рабочих мест, снижение зависимости импортного газа и укрепление энергонезависимости нашей страны. Если мы с вами будем производить более 6 миллионов тонн угля и добывать, и реализовывать его по программе газификации углей, не искать возможность датировать сегодня угольную отрасль. Чтобы вы для себя понимали, что каждый год угольную отрасль приходится датировать. А наши программы, которые могут быть востребованы на территории, дадут возможность не изымать из государственного бюджета дополнительные деньги в сумме порядка 15 миллиардов гривен. Нам не придется искать той возможности, когда мне, как народному депутату, обращались трудовые коллективы и Первомайского угля или Сычанского угля, что нужно договариваться с предприятием ДТЭК. Частная компания, которая генерирует сегодня электроэнергию и тепло на своих промышленных участках. И сегодня не нужно будет говорить о том, что нам придется датировать частные компании. Потому что. Как бы там ни было, но для того, чтобы содержать серьезные масштабные проекты, нам нужно опять возвращаться только к одному. Это развитие промышленности в нашем регионе и вот та возможность спасать угольную отрасль, то в итоге действительно угольная отрасль спасет Украину. Мы идем по пути сокращения потребления газа. Только в 2012 году наша страна потребила порядка 42 миллиарда кубов газа. В этом году 32. Задача стоит, чтобы наше государство сегодня было менее энергозависимым и потребляло импортного газа порядка до 12 миллиардов кубов газа. И поверьте, это реально. Потому что программы, которые идут по пути энергонезависимости нашего государства, Показывает, что наш президент, подписывая программу с Шевроном, с Мобилом, с Сексон Мобил, дает возможность получать собственный газ, быть энергонезависимым, а значит улучшать структуру в развитии промышленности. И самое основное, что это даст возможность нам чувствовать себя людьми, прежде всего европейскими. Ведь можно много выходить на Майдан, кричать, возмущаться. Какой вектор мы выбираем? Но я еще раз вам хочу сказать, наш вектор должен быть один. Сильное государство, сильная экономика. Вот тогда мы получим развитие в нашем государстве, достаточно мощное. И можем конкурировать тогда на рынках Европы, на рынках стран СНГ, Азии, евразийского пространства. Вот это и будет результат. И поверьте, нам нельзя никогда опускать руки. Именно от нас, от депутатских корпусов, местного самоуправления, общественных организаций, советов ветеранов, афганцев, чернопинцев, ветеранов Великой Отечественной войны, образования, культуры, медицины, всего социального спектра, который сегодня точно так же обеспокоен как будет выполняться бюджетная программа? Будет ли завтра заработная плата? Вот это должно нас всех объединять. Объединять то, что мы должны строить вместе с вами на нашем региональном уровне, сильную экономику. Как бы там ни было, если у нас будет возможность, и мы примем такое решение, и нас поддержит по всей вертикальной власти, а эта поддержка есть, и есть понимание. И наш президент буквально на следующей неделе выезжает в Китай. И я думаю, будет подписано соглашение окончательное о финансировании под государственные гарантии с Китайским народным банком развития соглашение и выполнение обязательств на сумму 3,6 миллиарда под 4,6% годовых. Вдумайтесь, 4,6% годовых. Это не те привлеченные кредиты, которые нам сегодня, нашему правительству, приходится отдавать. Которые брались 14 миллиардов в Международном валютном фонде 2008-2009 год. Особенно перед гонкой, перед выборами. И закрывали все социальные проблемы. То есть шли деньги на проедание. Не на восстановление экономики, а на проедание. А нам сегодня нужно с вами активизировать нашу экономику и заставлять точно так же правительство, наше с вами правительство, которое мы с вами избирали, выполнять программы активизации экономики и включить в программу под государственные гарантии строительства заводов на территории Украины по газификации углей. И поэтому я пригласил всех промышленников нашего региона, которые непосредственно наполняют государственную казну дают возможность местному самоуправлению развивать программы бюджета развития, провести диалог нашей встречи и поддержать данное направление развития экономики в целом нашего государства. Тема вектору Украины», в частности, в контексте развития промышленности и региона, неодноразово поднималась в ходе на Рады. Вокруг э, Украины идет такая истерия во всех средствах информации, на Майданах, во всех городах, которые пытаются любыми путями, не взирая ни на что, не пытаясь как-то проанализировать, втащить, втянуть, без анализа каких-то последствий подписания ассоциации. И меня просто удивляет и поражает настроение всех тех людей, которые это все делают. И самое интересное, Делают это руками наших детей, снимая студентов занятий, привлекая их на площадя. А это это просто, просто удивительно. Мы, производственники, кто-то старше, кто-то моложе, мы все выросли в этой стране, и нам, конечно же, не безразлично, что же будет с нами. Нас никто ни на каких других рынках не ждет, мы никому не нужны, мы нигде не востребованы. И все эти разговоры о том, что мы будем когда-то перейдем на какие-то другие стандарты, это говорят люди, которые абсолютно не понимают всего того, что они говорят. Я вполне двумя руками поддерживаю то, что сказал Сергей Владимирович. Мы живем на этой земле и мы должны развивать свою страну, свое государство, делать все для того, чтобы мы вот здесь с вами трудились, жили там, где жили наши отцы, деды, прадеды и все остальные. Все условия у нас для этого есть. Все у нас для этого есть. Есть ресурсы, есть люди, есть инженеры, есть экономисты, есть финансисты. Нам не нужна никакая другая помощь. Нам нужна только организация. Вот. И все остальные лозунги, которые красивые. Вчера президент высказывался, все то, что завернуто в красивую конфету, это не значит, что оно хорошее. Вот. Поэтому я поддерживаю предложение, с которым выступил Сергей Владимирович. И наш коллектив сегодня тоже продемонстрировал вот все те инициативы, которые поддержаны и правительством, и президентом, о том, чтобы еще раз внимательно остановиться, оцениться и определить дальнейшие пути развития. Если мы сами не будем развивать свою страну, то мы никому не будем нужны. Мы нужны только сами себе. А то, что касательно развития программы переработки углей, наш завод готов построить любые вагоны для транспортировки и углей, и всех остальных продуктов. Поэтому мы поддерживаем двумя руками. Это должно быть в первую очередь выгодно стране, это должно быть выгодно... Народу нашему. Это надо рассматривать с этой точки зрения и потом принимать решение. Слабое государство со слабой экономикой, оно никому не нужно. В конце концов и вера наша христианская, она пошла именно из Киева, именно с Украины. Поэтому мы являемся основой. Это надо понимать и надо себя уважать. В конце концов самые мощные ракеты выпускаются в Украине на Южмаше. самые мощные, самые большие самолеты выпускаются тоже в Украине. Это сделали мы, это сделали наши люди, это сделали наши инженеры. Поэтому в первую очередь надо, когда мы будем обсуждаем этот вопрос, надо это понимать и надо себя уважать. К нам должны присоединиться. Но для этого мы должны быть сильны. И тот проект, который сейчас оговаривается по газификации углей, да, это шаг необходимый, это вопрос назрел, и он даже перезрел, и перезрел давно. Потому что та ситуация, которая сейчас сложилась, когда нет сбыта угольной продукции, когда цена на уголь упала меньше, чем за полтора года с 850 до 540 и до 570 гривен, как мы реализовывались в октябре месяце, ну, конечно, по сути дела никакая экономика, никакие угольные предприятия этого не выдержат. А это действительно это решение проблемы. Это и рабочие места, это и платежи в бюджет, это и снижение зависимости от импортного дорогого газа, и это рост и развитие экономики. А если рост и развитие экономики, это значит и рост благосостояния наших людей. Поэтому этот вопрос, конечно, надо решать, его необходимо решать. Но наряду с решением вопроса по строительству заводов по газификации, чтобы мы послезавтра, когда завод будет построен, не столкнулись с проблемой, что не хватает теперь угля, будет дефицит, конечно, параллельно надо и развивать. Наши предприятия, наши шахты, потому что шахты тоже нуждаются в инвестициях и в немаленьких инвестициях, чтобы потом через 3-4 года все-таки получить этот объем угля. 6 миллионов тонн угля их просто так не возьмешь. Сейчас те шаги, которые делает Лисичанск уголь, в прошлом году добыли 670 тысяч. Это самая лучшая добыча за последние 17 лет. Задачи, конечно, большие, задачи, конечно, амбициозные. Для их решения нужны большие знания, большие силы и большое желание. Мы должны быть к этому готовы. Не прольется мана небесная, будут выделены деньги, найдутся эти средства, но реализовывать надо будет нам нам, горняцким коллективам и территориальной громаде в том числе. Это потребует больших напряжений сил, но все, как говорится, будет в наших руках. Поэтому это мы тоже должны понимать. Задача заманчивая, она решит много проблем, но ее надо будет реализовать. И именно нам. Кому бы мы ни присоединились, а реализовывать придется вот нам. Сейчас очень тяжело работать горнякам, и те деньги, которые сейчас выделяются, не хватает практически на зарплату. На развитии никаких денег и средств нет. Что касаемо э, выступления Сергея Владимировича по строительству завода, да, я, конечно, очень поддерживаю, Почему? потому что будет строиться завод, и, естественно, будут развиваться шахты. Будет развиваться шахты, будет э, прием людей, и, естественно, будет наполняться бюджет мест. Местные бюджеты наполняться. Что касаемо евроинтеграции, знаете как? Я всегда хотел бы и живу по принципу жить в соседнем Да, действительно, если сегодня взять и подписать соглашение с Евросоюзом, то это не решение вопроса для Украины. Мы прекрасно видим участников Майдана, мы прекрасно знаем настроение, и к большому сожалению, многие считают, что если мы сегодня подпишем соглашение, то завтра все будут получать по 1000 евро заработной платы, пенсии, стипендии, лечение и тому подобное. Но беда в том, что все это нам надо с вами зарабатывать. И к большому сожалению, у нас давно не было слышно в наших регионах слова ⁇ созидать ⁇ Мы научились красиво делить, мы научились брать кредиты, но о созидании... О той задаче, которая сегодня вырисовывается здесь, в этом зале, мы практически мало говорили. Я думаю, это сегодня рассматривается та реальная тема, которая может вывести наш регион, а это угольный регион, на те позиции, о которых говорил Сергей Владимирович. Я думаю, громадам, которые участвуют сегодня в совещании, необходимо сделать все для того, чтобы сегодняшний проект имел реалии. И это предприятие необходимо, конечно, нам очень. У нас болит сердце и душа, когда наши выпускники пополняют армию безработных. И наши нынешние выпускники, мы хотим, чтобы они имели работу. И, конечно, это предприятие даст нам шанс, даст нам возможность развиваться нашему городу и нашему региону. Очень интересный вопрос. Сегодня мы обсуждаем. Потому что лет, наверное, 20. Всегда были свидетели закрытия. У нас есть свободные территории, у нас есть шахты, у нас есть способные, талантливые люди, которые желают работать и не хотят уезжать из города. Я вот как представитель банковской системы, 16 лет работаю в Государственном банке. У нас принцип в Ощадбанке следующий. Все те средства, которые собираются, аккумулируются на данной территории, должны использоваться на благо этой же территории. Ну а так, по большому счету, Уганская система Ощадбанка, Уганское областное управление собирает довольно серьезные средства. Я посоветовался с нашим руководителем, Георгием Васильевичем Бородиным, говорю, такое будет мероприятия, как вы смотрите, сумеем ли мы реально участвовать в этой программе? Он говорит, безусловно, безусловно. Тем более, здесь будут какие-то точки, но если это будет государственная программа, на уровне подготовки надо все же выводить и серьезно готовиться, то у нас, наверное, будет успех. И там будут задействованы не 4000 людей безусловно, вы знаете на каждой промышленной площадке любого завода еще много, много строительных организаций, обслуживающих и так далее и тому подобное. То есть мы реально сейчас можем говорить о тысячах восьми людей, а если еще перемножить на количество членов семьи, то это вообще интересно. Мы двумя руками банковская сфера я с своими коллегами говорил, да, это будет, безусловно, на тендере, это будут какие-то моменты, но я считаю, надо что-то делать. Сегодня нам нужно по большей степени вести сотрудничество непосредственно с Российской Федерацией. Могу объяснить почему. В первую очередь это, конечно же, стандарты. Стандарты, которые мы должны ввести. Их более 24 тысяч технической документации. Можете себе представить? Так вот, на то, чтобы нам привести в соответствие стандарты к европейским, необходимо нашему государству выделить порядка в течение 10 лет 187 миллиардов евро. Вопрос, от какой экономики мы будем выделять данные средства для проведения в соответствии к европейским стандартам? Если мы с вами не будем поднимать нашу внутреннюю промышленность, чтобы работали заводы, которые могут быть востребованы, вот основная задача. Работая в межфракционном объединении за отечественную промышленность, предпринимателей и работодателей и за в межфракционном объединении за местное самоуправление, я являюсь куратором экономической промышленного блока и понимаю, насколько сегодня сложно каждому предприятию. И в общении с народными депутатами, фракции партии регионов и межфракционные депутаты, они сегодня с пониманием относятся к тому, что мы сегодня должны действовать только в рамках того, чтобы поддержать нашу экономику, и государство должно стать сильным. Это одна из тест, которая сегодня звучит непосредственно от фракции партии регионов Верховной Ради. Реалізувати цей проект планується спільно з китайською стороною державним банком розвитку КНР. Рішення щодо будівництва заводу уряд прийняв за ініціативи президента в рамках держпрограми заміщення природного газу вугіллям вітчизняного видобування. Ми завжди підтримували, підтримуємо і будемо будь-які починання, які направлені на розвиття нашого регіону, нашої країни. И любая эта инициатива даст возможность нам создавать дополнительные рабочие места, загружать свои коллективы. Реализация этой программы, о которой мы сегодня говорили, это дает толчок и дает жизнь, дальнейшую жизнь нашему предприятию. То есть рядом у нас уже регион, скажем так, там мертвая зона Кировск, Брянка, где закрыты шахты нам дает возможность то, что мы будем дальше работать и жить. В Китае эти программы работают. Я думаю, у нас в основном газовая группа углей. Я думаю, что данный, данный проект будет работать и на наших углях. Если жить вчерашним днем, то мы ничего не добьемся. И сегодня как раз на этом совещании Сергей Владимирович озадачил и аудиторию, и предложил аудиторию тот проект, который может модернизировать наш регион, принести инвестиции в регион а значит и налоги. А налоги – это жизнь в бюджетной сферы. Я думаю, если мы направим все усилия на реализацию этого проекта, то у нас все получится. На нараді присутні одноголосно підтримали рішення прийняти звернення до органів державної влади, до президента України, Кабінету міністрів та Луганської облдержадміністрації з проханням активізувати процес будівництва заводу у Лисичанську. Саме газифікація вугілля вважають ініціатори проекту покращить ситуацію промисловості, зміцнить енергетичну безпеку та надасть регіону імпульс до розвитку.